Здравствуйте, дорогие друзья, компания «Акцентстрой». Находимся на объекте в Рощино. Переделываем камин, полностью каркас снимаем, уменьшаем расстояние каркаса вовнутрь топки на 4 сантиметра. Это у нас будет световой короб для подсветки камня оникса. Сейчас полностью все разобрали, снимаем вату и начнем заново монтировать уже на новый каркас. Все стыки проклеим алюминиевым скотчем, зашьем огнеупорным гипроком, будем устанавливать подсветку, еще раз видео запишу, и уже потом монтировать камень. Камень оникс дорогой, поэтому надо все делать очень аккуратно, хорошо все утеплить. Обращайтесь в компанию «Акцентстрой», сайт акцентстрой.spb.ru, сайт деревянного домостроения сруба из бревна.ру. Спасибо за внимание.